Здравствуйте, привет. О чем общаетесь? С вашими украинцами? Только общаться о вашем. Да. СВО. Ну, СВО. Давайте пообщаемся. Я из Донецкой области, город Краматорск. Интересует меня вопрос: зачем Россия отключила воду в Донецке? А мне интересует вопрос: взяли бы до канистры, бы или э, вот эти вот, которые большие цистерны? С машины привозили бы и привезли бы своим э, гражданам. Это делают нам Краматорск привозят, когда Россия обстреливает, Херсон все время привозят. То есть, туда, куда Украина физически может приехать, там где не проходит линия боевых действий, туда могут привезти, в Покровск да, возят. Я думаю, гуманитарку привезли бы. А вот свободно, в Донецке вопрос власти, оккупантам, да? потому что оккупанты а вы собирались. Давайте вы по вы предлагали по очереди. Оккупанты ответственны полностью за гуманитарную составную на территории, которую они оккупировали? Ну вы так болеете, вы так переживаете. Я же задаю Взяли вопрос. Гуманитарку бы, бы туда водяную бы Еще заставили. раз, за гуманитарную составную на оккупированной территории отвечает не власть Украины, а оккупант. То есть Российская а Федерация. Что вы так переживаете задаю а вопрос: что что зачем вы отключили воду? Блин, блин, кто там отключил? Давайте вот туда. Зачем Россия отключила воду? Я задаю вопрос просто. Никто не отключал. Никто не отключал. Расскажи поставьте мне, пожалуйста, воду. где инфраструктура поставьте находится. Поставьте воду. Поставьте. Вот будет весело-то, хорошо, да? Как вы утрете нос-то все? А ну слушай, ты Мы, говоришь... Вот по... смотрите, перед границей стоят эшелоны с водой питьевой. Ага. Нас Россия не пускает. Ага. Даже, блин, какое самое... Когда мы возим гуманитарную помощь в Покровск, российские дроны обстреливают, э, наносят удары по всей колонии гуманитарной. Поэтому ваше предложение приехать и гражданских людей или военнослужащих поставить под удары, а россияне... Да покажите, что там это очень глупое. Оружие. Возвращаемся покажите. к моему вопросу. Зачем вы отключили ну. в Донецке воду? Это глупый вопрос, это риторический на него вопрос, не, не надо. Я задаю вопрос: зачем Россия отключила Воду в Донецке? Я вам ответил, никто Ты не, не отключал. Да. Подскажи мне, подскажи. Зачем мне... вы, вы вот заборник там, Расскажи... когда, при... При... Ну... когда приезжает э, аварийная служба, вы их уничтожаете. Покаж... Да, э, вы. Где находится. приезжала служба. Зачем где... украинцы это делают? Где делает? находится. Инфраструктура по подаче воды в Донецк. Причем здесь где находится? Я задаю она, вопрос. Она, что... она на протяжении. Она на протяжении. Вы знаете, что подача воды не где-то в каком-то месте, а трубы прилегают. А трубы с одного места в другое. А трубы откуда? Из какой инфраструктуры выходят? Из какого города трубы выходят и идут, идут в Донецк? Вопрос-ответ. Что? Из какого города, где стоят турбины водонасосные, э, напор водонасосные, где он находится, в каком городе? И в Луганске тоже недалеко. Я задаю вопрос по поводу Донецка, не уходи. И Донецк тоже, там же такая структура. Почему раньше была вода, а сейчас нет? Я задаю вопрос, в каком городе, действия, какой город давал Донецку да. воду? Потому что АТО там, ваши. за какой Вам город дает город. воду Донецке? Ты слышишь Чего? мой вопрос? Что вы говорите? Да, слушаю. Какой город дает воду в город Донецк? Причем здесь кто дает? Кто и уничтожает тот город, который там забирает воду? А ну воду. подскажи мне, пожалуйста, в каком году полностью пропала вода в Донецке? Ну скажите. Не, я задал вопрос. Давай. А то давай. началось... Когда АТО началось. Зачем ты врешь? Вода в Донецке была по 28 ноября 2022 год. Мы были. Были перебои с водой? Я задаю вопрос, кто воду отключил? Тебя да. что, не научили там в конторе? Работать нужно. И конструктивно общаться. Ты будешь задавать вопросы, я не уйду от своего вопроса. А теперь слушаешь внимательно. Слушаешь внимательно. Так вот, единственный самый большущий город со всей инфраструктурой, который отвечал за водоснабжение Донецка, это город Славянск. Российская Федерация по указанию Путина осенью 2022 года начала наносить удары по Славянской инфраструктуре, по критической. И с 28 ноября 2022 года в Донецке воды нету. Это еще, если я не беру под внимание этот факт что Российская Федерация очень любит использовать трубы, чтобы заходить в тыл украинским войскам. Так вот там вот на ЛБС, я тебе расшифрую линия боевого столкновения, там Российская Федерация поверезала все трубы. И по понятным причинам вода в Донецк идти не будет. А то, что Российская Федерация, чиновники решили отмыть денежку, и поставить в реку Дон старые турбины. Река Дон находится намного ниже, чем город Донецк. Если будем брать по поверхности, то понятное дело, что денежку откачали, а воду в Донецк не пустили. Это тебе на заметку. Чтобы ты переписал свою методичку. Потому что общаться с тобой на тему водоснабжения Донецка я не вижу смысла. Знаний ноль. Тема водоснабжения закончена, задаешь вопросы, которые тебя интересуют. Почему там вырезали трубы и почему там разбавили Потому что Россия пришла в Украину. Да нет, потому что... Пока Россия не пришла, вода в Донецк шла. Чего было там прятаться? Пока Россия не пришла, вода в Донецк шла еще раз повторюсь, будешь дальше продолжать про Украину, я буду все время одно и то же самое повторять. Вода, точнее тема, на, разговор на тему воды закончен, у тебя знаний нету. Не сдал ты сегодня экзамен. Тему, в которой разбираешься, предлагаешь, обсуждаем и буду сажать тебя на полностью дальше. Учитель, ну сам. Слушаю дальше. Что такое? У тебя папа есть? Слушаю дальше. А что ж такое злой ты? Что? Почему такой злой ты? Почему я злой? Я общаюсь просто с человеком, у которого нет знаний, но он хочет показать в том, что то знает. Из-за этого у меня чуть-чуть повышается адреналин. Я не люблю очень сильно. Ты вопрос задал такой же и ответ вопрос. Правильно? Тема, в которой я разбираюсь, еще раз повторяю Разбирайся ты или я? Ты! А, я? Понятно. Ладно, про вашего Януковича. Почему антиконституционные перевороты устроили в 2014 году? Решение Конституционного суда. Какого? Чем он решил? Ты ссылаешься на антиконституционный суд. Решение Конституционного суда. Я жду. Зачем? Решение. Если ты утверждаешь, что был конституционный переворот, каким вы, решение каким Конституционного образом, суда. Как, каким образом вы, Януковича, выгнали со страны? Что вынуждены? Ваш президент международно признан, как вы любите, так и самое на международные ссылаться. Ушел из страны и заявил в Харькове телевидению украинскому, что к власти идет организация, что Украина разваливается Нет про это. А теперь молчишь ровно минуту, а я включаю слова Януковича в Ростове-на-Дону. 28 февраля 2014 год. Молча минуту слушаю, что он говорит. Здесь будут ответы на твой вопрос. Телезрители, уважаемые журналисты, настало время Мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Против тех, кто пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть. Украину под непосредственной своей жизни и жизни своих близких. Первый ответ на твой вопрос. Зачем мы его выгнали? Мы Януковича не выгоняли. Он сам сказал, что он убежал. Второй твой вопрос. Зачем мы его свергали? Мы его не свергали. Он сам об этом заявил. Вопросы? Скользкий ты, как слезняк. Ух, какой ты скользкий. Ха -ха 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 -ха. Давай, Иван, продолжаем. Чем, чем натираешь? Чем это самое? трюси, чтобы скользким быть. Ванечка, это твое утверждение. Не, не мои слова. Я тебе говорил одно, ты ответ другой совсем. Не по теме. Ты знаешь об этом? Я не буду на вопросы отвечать. Все. Это очень просто. Ах, ты правильно говоришь, да? Ты сформулировать можешь свой вопрос или ответ? Да, вот хочу тебе сказать, да. Зачем заложили за 50% свою Украину Трампу? За что воюют ваши ребята? Кого заложили? Зеленский заложил Украину. 50% уже Трамп отдал Америке. На да что так, ваши ребята? Это ты где прочитал? А ну ссылайся на источник. А, ссылайся на источник. Ну, да, да, у нас просто у нас есть соглашение, а, и они находятся а, в открытом а, доступе. А, а, а кто подписывался? Ссыл... Никто подписывал, ссылаешься на источник. Нет, ты мне не будешь задавать следующий вопрос. Ты сейчас ссылаешься на источник. Где ты прочитал, что Зеленский продал Украину, 50 ее процентов? Домашнее задание, еще второе. на домашнее. Э -э разговор закончен. Я надеюсь, что на следующий раз ты мне намного больше контента сделаешь. Потому что вот этот разговор, его даже неинтересно опубликовать. У тебя знаний нет, и все, что ты мог сделать, это... Это 50% Зеленский продал, а источник я тебе не дам. Это твое домашнее задание. Э -э, встреча Путина и Трампа. Что-что? Что договорятся Путин и Трамп. Нет, у а Украины нет, не будет. Без Украины никто договариваться почему? не будет. Трамп заявил, без Украины мы договариваться не будем. Мы лишь пообщаемся и я узнаю у Путина, Хочет ли он приостановить огонь и все. Методичку не обновил, а нужно было почитать сегодняшнее вечернее заявление Дональда Трампа. Да? Телефон нельзя это делать, да, да? Что? Только вот так глаз на глаз обязательно, да? да? Ну подожди, твой бункерный не вылазит с Москвы уже сколько лет. Я понимаю, что ему там подготовили место возле Ленина в этом мавзолее, но все-таки нужно выйти на глаза. Чтобы мир увидел вот этого международного, а то он все время прячется. А надо ехать к Трампу, да, чтобы. Смотри, почему э, Трамп предложил Путину приезжать в Аляску? Во-первых, он встречает его на военной базе. Во-вторых, он его встречает не на русской земле, а на американской земле. То есть Путин прилетает в Аляску в Соединенные Штаты Америки, а не в Россию. Как вы там все время любите рассказывать. Прилетает он на военную базу. Трамп очень просто скажет, смотри, Володечка, или ты заканчиваешь эту войну, или вот это все, что украинцы просили три с половиной года, он будет стоять напротив военной техники, ту, которую мы до сих пор не получили. Далекобойные ракеты и другие виды маз...". Он скажет, или ты принимаешь наши предложения, или вот это все, мы передаем Украине. А санкции? Санкциями так или иначе. Я забыл предупредить тебя на начале разговора. Когда я говорю, я, включаю, я санкции против тебя ввожу. Санкции снимаю, даю право голоса, можешь говорить. Ну, все. Разговаривай сам с собой пока. Да, здравствуйте. О чем общаешься? Громче, тебя плохо слышно. Ну, при, прибавьте громкость. Ты громче говори, или прибавь себя там в микрофон. Я обсуждаю, вот как считаете, Трамп и Путин встретятся, это каким результатом приведет? Как вы... Никаким. Никаким. Ни к чему не приведет. Оно же четко было ну, сказано. Ваш, без ваш, Украины ваш, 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 ничего, ваш, ничего ваш. решаться не будет. Поэтому ни к чему не приведет. А зачем они встречаются вообще? Трамп хочет услышать, Путин вообще готов к окончанию войны или нет? Он просто 6 месяцев слышал вот этих бутылок Мединского, там Ушакова. Вот они все время ему какой-то истории России рассказывали. Его это не интересует, понятное дело. Ответа он, он не услышал. Хочет ли Россия закончить войну или нет. Именно поэтому он решил на американскую землю на военную базу всемогущую запросить человека, который вышел с мавзолея недавно. Ну ясно. Ну, может у вас какой-то есть вопрос? То, что? Обсуждение. Может у вас есть какая-то тема для обсуждения? У меня вопросы, да, есть. Зачем вы россияне воду отключили в Донецке? Что, на слове вода интернет пропадает теперь? Ну все, бачите. А, вот, вернулся. Интернет. Скорее всего, мы вам еще и интернет отключили. П повторю еще. не, слушай, у меня идет эфир, все хорошо, а у тебя такой русский интернет. Вернемся к моему ну, вопросу. Смотрите, мы, конечно, никуда воду не отключали, ага. а вот я могу припомнить, как вы отключали, вы, я имею в виду Украина, отключали электричество в Крым, ага. В тот момент, когда он еще, как вы считали, он был ваш, ага. э, электричество отключали и воду. Ага. Вот ну давай, давай это обсудим. Были давай обсудим на тему Донецка. Uh, у тебя знания нету. Лэп, там чудо. То есть прям отключали электричество. Ага. А, э, э, так вот, как вы думаете, э, если вы своим э, жителям ага. отключаете Электричество и... Ага. Как это вообще называется? Давай, вернемся. Начнем с электричества. Так вот, после того, как кто-то повредил системы лап, и они были восстановлены через 7 дней, Украина заново упустила электричество. А так как там находилась это уже оккупационная власть, секундочку, Но, давай, хорошо, за, а давай я не закончил. Воды. Под санкции. А, нет, Попадаешь под санкции, я не закончил, а ты уже перебиваешь. Так вот, через неделю после того, как полностью все исправили, Предложили оккупационной власти Крыма покупать это электричество. На что они ответили? А, ну и все, бачите, не хочет. Здравствуйте. Записываете? Нет, по телевизоре показываю. А, да. Ну давай спрашивать. Спросить, зачем Россия воду отключила в Донецке? Кому? Жителям Донецкой области. Да ну. Вы куда смотрели, когда об этом говорит? На славянскую инфра... на славянскую инфраструктуру смотрел, которую Россия обстреляла после указания Путина. Ага. Кажется, Осенью а то, что 2022 украинские, года украинские э, с 15 -го до 22 -го года и не давали Донецкую воду. Вы не считаете? А зачем вы врете, если вода шла в Донецк mm -hmm. по? 20... Давайте по очереди говорить. Вода в Донецк поступала по 28 ноября 2022 года. Никто в Донецк воду не отключал. Воду отключила Российская Федерация, сперва ударами по критической инфраструктуре под Славянском, а после чего на линии боевого соприкосновения на ЛБС ваши солдаты залазили в трубы, чтобы обойти ТЭЛ. а чтобы залезть в трубу, нужно ее разрезать. Ага. Это Помары Ужгород, да? Я только что ответил Там вода шла? и верню, вер, вернусь к моему вопросу: зачем вы отключили жителям Донецкой области воду? Свою брехню рассказывайте какой-нибудь. Назови мне два основных города, в которых находилась инфраструктура, которая давала Донецкую воду. А ну давай посмотрим на твои знания. Брехун. Два города, которые давали воду. Давай, назови, где еще в одном городе находилась инфраструктура? Переключайся. Ни в коем случае, будешь до конца. Еще раз, в Славянске была инфраструктура. И в каком еще одном городе была инфраструктура? А ну, припомни мне. Россия все делает правильно. Не услышал ответа. Вы другого жду. языка не понимаете. Россия все делает правильно. Привет. Дару. О чем хочешь пообщаться? -хо. <сOR> не <сOR> знаю, какая у тебя тема сегодня. Ну как же ж какая? Зачем Россия воду отключила в Донецкой? Да ну это как бы уже старый момент, мы уже ра разобрали. Проблема, которая не решена. Давай разберем. О, отличненько, ты разобрал. Ну, давай поделись. Нет, мне, я поделись я читал, что там ведется плановые работы, и за 30 лет, за 30 лет никто там ничего не делал, ага. пока ни коммуникации, ни канализации. Ага. Все прокладывается новое. Понял. Подскажи Это... мне, пожалуйста, откуда вода шла в Донецк? В, каком, в каких городах инфраструктура находилась, которая давала Донецку воду? Да слушайте, какая мне разница до этого? Ты сказал, что, что я... ты разобрался. Не-не-не, подожди, не, ты сперва не манипулируешь не, и не говоришь. Какая что... разница? Я знаю... Ты сперва говоришь и манипулируешь, что в Донецке ничего не заменялось. Якобы вы сейчас пытаетесь все сделать. Я сейчас задаю вопрос: никакая разница? Назови два города, из которых выходила вода. Я знаю, что вы перекрыли в Крым. Вернемся к Донецку, а позже обсудим Крым. В каких городах находится инфраструктура, которая давала воду в Донецк? Смотри в интернете. Нет, что? ты сказал мне, что ты разобрался. Так давай обсудим это. Дальше что? Я для себя разобрался. Мне все ясно и понятно. Нет, тебе не ясно и непонятно. У тебя знаний на эту тему нет. Ты сидишь и манипулируешь, врешь. Вы не заменяли коммуникации. Зачем ты врешь, если вода шла в Донецк по 28 ноября 22 года? Ты что от меня хочешь услышать? Ну, вернемся к моему вопросу. Зачем Россия отключила воду в Донецк? Никто ничего не отключал, что ты взял. Теперь назови мне два города, в которых находилась инфраструктура. Три в интернете, я не знаю. Нет, понять? ты разобрался, ты мне сейчас и расскажешь. Я тебе объясняю, что я разобрался. Мы меняем там все каналы. Ты не можешь ничего поменять. Туда вод... воды нету, вода не идет с реки Сиверский Донец. Ты слышишь или нет? Вода в Донецк поступала с реки Сиверский Донецк, а турбины его до насосные напоры находились в Словенскую и в часовому Яре. А после того, как Путин сказал, после того, как Путин сказал осенью, что мы будем наносить удары по критической инфраструктуре, вы и ударили по славянской инфраструктуре. А трубы, которые на ЛБС находятся, вы же сами рассказывали сказки, как вы через трубы лезли в тыл украинских войск. Так не нужно было их разрезать. А теперь ты точно разобрался и будешь знать, почему в Донецке воды нету. А не рассказывать сказки, что Украина что-то там не заменила в Донецке. Все? Тоже мне еще это, один это, разобрался. Это давай. Это давай, слушай. Давай, давай, давай. Крым начнем. Все.